Государственный департамент США опубликовал отчет о борьбе с терроризмом за 2019 год. В китайском разделе отчета отмечается, что под предлогом борьбы с терроризмом Коммунистическая партия Китая ведет активную деятельность по надзору уйгурского региона при помощи тотального контроля, цензуры, религиозной и культурной дискриминации, ассимиляции и нарушений прав человека. При этом подчеркивается, что несмотря на недоказанность активности исламского движения Восточного Туркестана, Китай оправдывает свои действия борьбой против этой группы. В отчете также указывается, что под предлогом борьбы с терроризмом китайское правительство водворило в лагеря перевоспитания миллионы уйгуров, казахов и других тюрков. Госсекретарь США Майк Помпео обвинил Китай в пустых обещаниях африканскому народу, данных в ходе китайско-африканского саммита. На китайско-африканском саммите, к сожалению, мы увидели больше пустых обещаний и повторяющихся банальностей со стороны Коммунистической партии Китая, говорится в заявлении Помпео. По словам Помпео, несмотря на то, что президент Китая заявил, что они должны ставить своих людей и их жизни на первое место, он так и не смог обеспечить реальной прозрачности в вопросе ответственности Китая в распространении этого смертоносного вируса. При этом Помпео заверил, что самый ответственный партнер для Африки – это США. Китайско-африканский саммит, посвященный вопросам борьбы с эпидемией COVID-19, состоялся 17 июня в формате видеоконференции. В дни саммита Министерство иностранных дел Китая сделало ряд серьезных заявлений по сотрудничеству с африканскими странами. Речь шла в частности о создании сетей 5G, предоставлению вакцины, а также облегчению долгового бремени этих стран в период пандемии. Китайская журналистка, которая в начале февраля сообщила об эпидемии, появившейся в городе Ухань, была арестована по обвинению в введении общества в замешательство. По сообщению газеты South China Morning Post, отец журналистки подтвердил, что ее арестовали в Шанхае. В пятницу семье 37-летней Цанг, которая в феврале опубликовала статью о вспышке COVID-19 и подвергла критике управления города Ухань по вопросу борьбы с эпидемией, сообщили о ее задержании по обвинению в учинении драки и создании проблем. Было отмечено, что задержание журналистки было одобрено прокуратурой района Пудун. Президент США Дональд Трамп провел совместную пресс-конференцию в Белом доме с президентом Польши Анджеем Дудой. Польша примет 32 истребителя F-35. «Мы с нетерпением ждем подписания оборонного соглашения с Польшей», сказал Трамп, заявив, что между США и Польшей также будет заключено экономическое соглашение. «Мы также работаем над соглашением о развитии польских атомных электростанций», подчеркнул Трамп. Президент США сделал следующее заявление: «Может быть, мы переведем в Польшу наших солдат, находящихся в Германии. Мы сократим количество американских солдат в Германии до 25 тысяч». Генеральный директор Всемирной организации здравоохранения Тедрос Адханом Гебрейесус оценил решение Саудовской Аравии о недопущении иностранных паломников на хадж в этом году из-за вспышки коронавируса нового типа. «Мы понимаем, что это нелегкое решение и большое разочарование для многих мусульман, которые с нетерпением ждали паломничества в этом году». Гебрейесус подчеркнул, что все страны должны последовать примеру Саудовской Аравии, поставив здоровье граждан на первое место.